Ожидается сильный ветер. Без необходимости не выходите на улицу, не выезжайте на транспорт. Мои советы меня вообще... Сейчас телефон звонит. Машина. Нам даже зонт не взяла, вот дурил картонный. Кто? Мама. Она зон, что ли, не взяла? Я не знаю. Ну, напиши. Зон взяла. Да паузу. Паузу просто не поставлю. Ага, возьму. Ой, блин, за ветер меня заносит вообще как. Как крутить? Ой. Я застрял, помогите. Надо попробовать оттуда. Ой, как меня заносит. Чтоб не в поезд. Поезд. Пожалуйста. Повезло. Я застрял. Застрял. Вот так мне уже путь от ядерки. Так, зеленый свет. Синий ветер. Повреждений нету. Как крутить? Еще у меня там с повреждениями-то все. Шестерка. Все, я возвратился. Да что у меня так за ветер твой? Как крутить? Эпично, конечно. Очень эпично. Эпично. Ой, ветер какой.